Второй этап ⁇ это той операции, которую мы несколько дней назад начали. Мы передали шесть волонтеров, из них двух россиян, которые зашли с гуманитарным грузом бронежилетов, патронов и всего касок и всего остального. И так получилось в их жизни, что они вышли к нам. Ребята их задержали, бойцы 28-й бригады. Вот мы их отдали несколько дней назад. В итоге получили трех наших киборгов и трех гражданских. Почему гражданских? Дело в том, что в связи с тем, что идет война и обменный фонд это обычно военные на военных, Но ну вот у нас получилось, что кроме как военных была возможность забрать именно гражданских. И мы воспользовались этим таким шансом, именно забрать ребят, которые по-другому бы, я не знаю, как бы они еще вышли. Последние данные, которые мы имеем, это 37 человек в Донецком СБУ. Это то, что подтверждает Донецк. Дальше вот мы предполагаем сейчас получить информацию от вот этого молодого человека, так как он был в батальоне «Восток», мы знаем, что там 11 и более наших солдат. До 130 человек, я думаю, есть возможность по батальонам, там у Дремова, там у того, у того, у того, порядка где-то вот то, что мы видим, по нашей информации, где-то порядка 130 человек.